Ты, кто таится в заоблачной дали, ты, кто скрывается в звездной тиши, ты, чье дыхание из сонной печали вновь пробуждает сияние души, я готов за тобою влекомый смело выйти во внешний туман, оставляя свой остров знакомый, отойти в мировой океан, оторвать свои ноги от тверди и остаться в безбрежности звезд, пересечь черту жизни и смерти, перейти тот таинственный мост, где не властвуют времени токи, где вся вечность сжимается в миг, где взлетающий дух одинокий обнажает бескрайности лик. Ты горишь, как божественный факел, покоряя кромешную тьму. Свет незримый вкушаю во мраке, как призыву внемлю твоему. Мне не страшно и в бездне опасной в окружающий хаос сойти, где привычные образы гаснут, смысл теряют родные пути, ибо знаю, что ты не покинешь, будешь рядом, когда я один. Эта ясность, маяк на вершине, наполняет меня до глубин. Путь в вечность. Лежат кривыми полосами пески под беспробудным сном. Плывет корабль под парусами, барханы рассекая дном. Куда ты держишь путь, о судно? Куда зовет тебя тоска? Ведь знаешь ты, как плавать трудно в морях бескрайнего песка. Я в бесконечность направляюсь за грань неведомых времен, и ветром вечности мой парус к Творцу Вселенной вознесен. Во что ты веришь, о корабль? Я верю, что наступит миг, когда, пройдя преграды храбро, своей судьбы я встречу лик. Я верю, что желание ветра несет меня к моей мечте. Я верю, что душа бессмертна и вечно рвется к высоте. Я верю, что моя свобода небес наполнит унисон. Я верю в пробуждение воды, что прекратят пустынный сон. Проснись и ты, великий странник, и к цели путь со мной держи. В морях неведомых исканий открой Творцом земную жизнь. Тот, кто песка не рассекает, тот сам становится песком. Погасла в ком искра святая, заснет в пустыне вечным сном. Тот, в ком уже душа привыкла спать, погруженная во тьму, тот взят в кармические циклы и заключен в свою тюрьму. Проснись и ты, усталый странник, и ветер вечности вдохни. Смотри, вдали, за небесами, горят вселенские огни. Пускай они тебе засветят, как направляющий маяк. Пускай в твой парус дует ветер. Проснись и ты, пусть будет
так. Парад планет. Еще видение вам снится, а солнце, двигаясь вперед, в своей небесной колеснице готовится свершить восход. И вот часы пробили утро, и солнце, как взошла заря, по небу ласково и мудро рисует цветом янтаря. Вдали, в оранжевой лазуре, едва заметный сателлит, там нежной поступью Меркурий за солнцем робко семенит. Свою поспешность солнцу дарит он сам, окутанный в янтарь, для всех небесных канцелярий достопочтенный секретарь. Последовав его примеру и от волнения дрожа, начать свой путь спешит Венера, любви благая госпожа. За нею Марс, могуч и строен, доспехов раздается звон, несет дозор отважный воин, он охраняет солнце трон. Эй вы, дорогу уступите, очарователен и горд, в веселой роскоши Юпитер ступает, как почтенный лорд. За ним Сатурн, старик глубокий, мудрец суровый и седой, неумолимый вестник рока, собою замыкает строй. Так все они идут с востока, на землю проливая свет, к вершине купола высокой. Парад сияющих планет. Утренняя молитва. Едва лучи пробили воздух, поднялась новая заря, мир снова будто бы воссоздан, огнем сияющим горя. Души порыву нет предела, она, вдыхая жар огня, освобождается от тела, его с собою ввысь маня. Источник жизни утаенный, один, единственен, един, во всем тобою сотворенным ты апогей и господин. Твое добро все оживило, как свет незримого лица. Твоя незыблемая сила жизнь утвердила до конца. Весь мир твоей устроен фразой, а истина — твоя печать. Благословен ты, давший разум, чтоб день от мрака отличать. Благословен открывший очи, принесший силу в час нужды. Благословен ты, кто упрочил земную твердь среди воды. Все сущее тебе подвластно, ты будешь, был и есть всегда. Мир нижний ты устроил царством, где правит качество суда. К тебе легко душа взлетает, встречая синий небосвод, к тебе струится песнь святая из уст творения твоего. Вдохновение.
Идея, зарождаясь долго, в пространстве мысленном ума, внутри содержит искру только того, что выполнить должна. Бутону скромному подобно, в глубокой, чистой тишине, с любовью вырастить способна в своем таинственном огне ту удивительную силу, что обращает навсегда все то, что намертво застыло, как гладь космического льда, в живой поток воды бурлящей, в могучий радостный фонтан, ее пульсация все чаще, входя в безбрежный океан, вздымает к небу волны смыслов, из них сплетая свой узор, слагая вместе буквы, числа, заполнив книг чужих простор, в ментальном вихре увлекая идеи, образы, мечты, она, в сиянии сверкая, творит шедевры красоты. Она творит фрагменты песен, эскизы будущих стихов. Ее полет высок, чудесен, среди небесных облаков. Теперь бутон готов раскрыться. В нем лотос, тысяча лучей, переливается, искрится, бурлит, как солнечный ручей. Цвет лепестков своих раскинет, даруя сладостный нектар. Скажите, кто из вас не примет его любви прекрасный дар?